Я хочу сказать, что мы областной совет столкнулся в начале 2014 года с проблемой финансирования всех гипертоников и диабетиков. Вы знаете, что бюджетная программа в связи с событиями в стране, это была большая проблема, к нам подходили диабетики и говорили, мы снимаем сахар 100 граммами водки. Люди были абсолютно лишены медикаментов. И я хочу спросить у вашего антоновского селища, кто-нибудь из ваших гипертоников, диабетиков обращался за социальной помощью при обретении медикаментов? И Если и да, и то покажите списки, кто. И предусмотрено ли в 2015 году список этих людей и э, какие заходы для поддержки их? Я уже не говорю о малоимущих, многодетных. Вот гипертоники и диабети. Это проблема серьезная, это проблема области. Та проблема в вашу допомогу соціальні. Дякую, ви розумієте, у нас є дійсна проблема. Є купа людей, які потребують допомоги і їм не надають. І є купа грошей, це немала сума, яка десь уходить на якусь допомогу. І тому потрібно, я вношу знову пропозицію, проголосувати за те, щоб створити громадську комісію з вивчення цього питання. Якщо є документи, хай дають розрахунки. ухвалить после комиссии решение, что дальше, куда эти деньги, рационально или нет, и что с ними делать.